Сейчас у меня просто информационная, и я анализирую ситуацию, и она такая же, и не изменилась, и только ухудшается. Я пережил вот с Олегом все ситуации, которые просто уму непостижимы, которые здесь происходят вот на Украине, от налоговых. И они до сих пор. Наш министр, притворец экономики говорит, что мы амнистируем бизнес от проверок и так далее. Премьер-министр говорит о чем? Что надо бизнес проверять. Это аргументировано, это на одной неделе только событий. О чем мы можем говорить? И как мы можем говорить о переменах в управлении? Надо привлекать специалистов, а не идти по сторонам. Вот я извиняюсь, что можно не национально, но я бы хотел, чтобы Украина больше привлекала иностранных э, советников по бизнесу. Чтобы мы легче шли, чтобы мы делали реконструкцию этого государства гораздо быстрее. Я вас прошу. Европейцы, помогите Украине. Эти люди, которые власти не помогут, я вам откровенно говорю, они будут затягивать. В 2005 году господин Порошенко передал власть Януковичу вместе с Ющенко, и мы имеем эту ситуацию. Так что мы можем собираться, мы можем о чем-то говорить, мы можем что-то анализировать, но все в таком состоянии. Извините, да.